Здравствуйте, уважаемые любители настольного тенниса. Здравствуйте. Сегодня у нас на обзоре накладка, которую давно Максим хотел протестировать, говорил мне, ну и вот я решил согласиться. Называется она Терминатор. И всегда интересно у доктора Ньюбауэра, в моем случае, это не столько сами накладки, сколько разбираться в их названии, этимологии и в художественных изысках, которые есть на обложке. Вот здесь у нас молоток в виде шипов, наковальня и горячий мяч. Что хотел сказать автор? Ну, наверное, что Терминатор в нашем понимании это такой киборг, который одерживает победы на теннисной. Он же всегда проигрывал в фильмах. Ну, это в фильмах, а в теннисном такой неуставающий игрок, который любой мяч может зажечь или потушить. Вы сказали, что необычные эти шипы. Почему? Да, Сергей, очень необычные шипы. Во-первых, они короткие, но обладают всеми эффектами длинных шипов. И из-за того, что они короткие, даже если сравнить по скорости, допустим, с длинными знаменитыми шипами Desperado, они превышают намного по скорости, и этим интересно. Также они поставляются только в Оксе, причем Окс такой здесь армир. Да, давай продолжим. Причем Окс такой тканевой основе. Я обратил внимание, что будто какая-то бумажечка. Да, бумажечка, то есть не просто Окс накладка. Вот. И этим интересно. Интересно попробовать, и вот как это, короткие шипы и обладают эффектами, как такое возможно, это довольно интересно. Не проще ли было просто создать длинные шипы? Длинных шипов много, и у длинных шипов свои достоинства, но и есть определенные свои недостатки. Все-таки длинный шип, мяч не ужимается. Здесь же быстрее отскок, можно, как по мнению многих исследователей шипов, говорят, просто довольно плотное, мощное начало по подрезке. Мы это тоже посмотрим, потому что такая ахиллесова пята длинношиповиков атакующих. Именно начало по подрезке, по нижнему вращению. Вот. Здесь же сказано, что прямо будет очень мощно и сильно начинаться. Тестировать мы будем на таком легендарном основании доктора Ньюбауэра Combination Effect. Это основание, где с одной стороны, скажем так, off, с другой all-round. И вот где all-round я и поставил Терминатора. И начнем мы, я попробую поподрезать, хотя это такое дело. И поиграем в такую плоскую игру, потолкаю тебе мяч. Посмотрим, как ты удивишься его эффектом этих шипов. Люблю это. Смотрим. Как уже было сказано, подрезка необычно. По сути дела, летит плоский удобный мяч для соперника. Можно сделать, наверное, подрезку этими шипами, как, такой удивить. Срезать, и если срезать в ответ, сразу завыситься. Но в целом систематически, конечно, не надо ими подрезать. Вот, надо ими сразу, если вам срезали, сразу атаковать. Еще может быть такой эффект, что человек будет пытаться сделать топс аккуратно и будет делать все время за стол. Плоская игра, здесь ключом является напряжение кисти, чтобы ровно провести. И наверное, вот это и надо потренировать, потому что кисть такая расслабленная, если, как обычно, классически, а здесь надо напрячь и толкнуть, и тогда летит, конечно, традиционно неприятный мяч, стелится, сразу ныряет, и надо открывать, и в конце концов Сергей брал накат, начал набрасывать топс, потому что, накатывать подрезку, то еще удовольствие. Сейчас мы попробуем блоки, Сергей повращает, я его подставляю, также я скажу, что я играю слева, потому что, так скажем, длинные и различные шипы частенько использую слева, но тот же Ньюбауэр в своем видео как раз играл ими справа, что тоже реально ставит жесткую кисть. И накаты я там видел, удары. Так что можно и слева, и справа. Но мы будем слева. Поехали. Блоки, по-моему, предсказуемо хороши. Неприятные, да. Я уже привыкший человек к этому, но для многих это будет удивление. Я же отмечу, что короткий шип по сравнению с длинными гораздо удобнее блоковать, тоже обратили внимание, что прям по восходящему. И я ничего не добавлял, несмотря на то, что all-round, я просто ставил ракетку и
подставлял под топ-спин, и мяч выстреливался, падал. Причем где-то можно даже замягчить. Я делал такие средние мячи как раз. И я ошибался, думая о том, что мяч отскочит, а он нырял и вот пару укоротов смазал. То есть можно и так укоротить такой еле летящий топс. И неподвижность. Просто подставили сразу, не надо ничего там такого делать. А сейчас попробуем, если вы все-таки укоротили, соперник срезал, начало по подрезке. Это самое интересное, так ли удобно и так ли мощно начало по подрезке, как об этом пишут и говорится. Смотрим. Неплохое начало, по-моему. Шустро летит, в основном не то что недостаток, но сложность при начале по подрезке и длинным шипом то, что развивается небольшая скорость, и если направляете под руку в ракетку сопернику, то можно получить сразу контр-топ-спин и потерять инициативу. Здесь же как раз благодаря короткому шипу скорость повышается. Понятно, она не становится как у тензоров и так далее, но быстрее по сравнению с аналогичными длинными шипами. Разве что если длинный шип на очень толстой губке, но тогда падают другие достоинства длинных шипов. Здесь, несмотря на то, что окс довольно интересно летит. Еще что отмечу, можно чуть сверху обрабатывать мяч, не открывая и подбивая мяч, а именно немножко закрытие. Все-таки есть определенный сцеп и прием подач как раз, если короткие плоские или низ подают, можно подцепить чуть-чуть и сразу войти в розыгрыш и так далее. Это такая особенность. Заметил, что даже похожее движение на топ-спин где-то съедет. Да, немножко похоже, но более короткий. Перед собой делаешь, экономить силы, а мяч летит неприятно и плотно, Сергей. Сейчас мы поиграем в розыгрыши, где Сергей будет играть мне все налево, я ему по всему столу, и мы посмотрим, какие виды розыгрышей возникают при игре Терминатор. Смотрим. Итак, подведем итоги этой необычной накладки. В розыгрышах мне самое неудобное было это именно эти короткие мячи после того, как ты делаешь топ-спин, и потом тебе нужно тянуться под сетку, часто отдавать. А тут-то есть и как раз хорошее начало по подрезке в этой накладке. Да, действительно, классически оборона такими чоппера, это именно укоротить мяч, дать еле вылетающий хороший низ, получив, чтобы соперник отдал пассивно, и этот пассивный мяч можно или в другой угол, или начать и так далее. Действительно, даже на таком all-round стороне combination эффект основания получается довольно плотное начало, и технически в целом просто кисть, предплечье работает, ногами надо немножко, конечно, сдвинуться, но в целом. Что еще отмечу, все-таки
Еще раз повторю, что чуть сверху надо играть этими шипами по сравнению с длинными как бы сверху мяч может упасть, а здесь он как раз не упадет. И это очень хорошо прием подач, то есть любой мяч можно как бы открыть и чуть подцепить, и ну, мы вот в розыгрышах играли, не составляло проблем сразу же с подачей войти в розыгрыши, где как раз и включаются все эти эффекты и все остальное. Вот. Мне кажется, я разгадал загадку названия «Терминатор». Интересно. Я думаю, что многие подумали, что «Терминатор» — это что-то грозное, убийство, преследование и все такое. Но давайте вспомним фильм. Там ведь в чем функция «Терминатора»? Это он совмещает в себе свойства как человека, так и киборга. И поэтому он не заметен в обществе людей. Так вот, может быть, именно поэтому доктор решил назвать эту находку «Терминатор», потому что она совмещает в себе свойства как длинных UX шипов, так и коротких, обычных классических нападающих, так и... Ну, то есть имеет в виду, перед игрой подойдет соперник, посмотрит, так, короткий шип, а тут опа, и все эффекты длинных. И вот такой вот киборг в теле спортсмена. Да. На этом все. С вами были Сергей Барановский. И Максим Черепнин. До новых встреч.